Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Котнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, який не потребує додаткового представлення. Роман Світан у гостях Романа Григоровича. Щиро вітаю вас надзвичайно рада вас бачити. Бажаю всім здоров'ям. Роман Григорович, говоримо про ситуацію на Гуляйпільському напрямку. Аналітики Діпстейт і в Запорізькій до речі власній військовій адміністрації констатують, що ситуація там погіршується і зокрема для самого міста Запоріжжя відомо, що росіяни користуються погодними умовами і масово інфільтруються в тили Сил оборони України. Бійці, зокрема, 225-го окремого штурмового перепрошую полку виявляли та зачищали противника у прилуках: Варварівці, Зеленому, Святопетрівці, староукраїнці, Олена Костянтинівці та Облизу залізничного і машовець з того до речі, якщо говорив і по рихівський напрямок, він говорив, що росіяни намагаються створити кліщі, і поступово у них це вдається. Чи це дійсно так ви згодитесь із думкою машовця, і що тоді далі? Ну машовець толково розбирається в оперативно-тактичній обстановці на лінії фронту, тому якщо пишете, так оно і є. Это, опять же, оперативно-тактическое. Давайте поговорим сначала о стратегии, то есть стратегической обстановке. Последнее время, буквально несколько дней, может быть, чуть больше недели, буквально с Нового года, россияне начали переброску сил, средств, войск на запорожское направление, даже снимая с Восточного поля. Почему так происходит? Скорее всего, и по информации некоторых наших, конфидентов оттуда из России, скорее всего, российский генштаб, понимая, что есть возможность украинского отхода от Донбасса, то есть самовольного или, вернее, не самовольного, уже самопровозглашенного, так сказать, сдачи Донбасса, это уже видно по некоторым позициям, что может такая ситуация быть, то с точки зрения использования сил средств нет смысла их, допустим, пережигать по Донецкому направлению, их отправили, отправили на запад Запорожья. И сейчас большое количество именно стратегических резервов российских, снятых с Восточного фронта, появляется на Запорожском направлении. То есть, ну, логика, в принципе, есть. Смысл биться за Донбасс, если украинцы и так оттуда уйдут, дожмут их американцы там или еще кто-то, или израильтяне, а Запорожье придется, Запорожье придется воевать, так как надо расширить сухопутный коридор, то серьезные в ближайшее время такие серьезные бои на Запорожском фронте будут, и мы будем их с вами проговаривать. Знает ли об этом наш генштаб? Знает однозначно, потому что он участвует, тот же Гнатов участвует во всех этих переговорах, то есть он примерно представляет, что нам светит. И примерно тоже может, может догадываться, как россияне реагируют на такого рода э, информацию. Э, о готовности украинских войск покинуть Донбасс, или, по крайней мере, о э, готовности политиков проговаривать эти вопросы, которые сейчас идут э, в переговорном треке, так называют. Естественно, надо реагировать на эту угрозу по запорожскому направлению. Тем более на данный момент россияне со всех сторон взяли этот запорожский вопрос, не только с востока то есть не только со стороны Орехова, и не только, вернее, Орехова, Гулей поля, а еще и западная часть Запорожского фронта, это вообще вдоль Днепра, выходят на Запорожье, там и уже входят тот же, выходят на, чуть ли не на пригороды Запорожья, уже даже туда просачиваются, вдоль Каховского водохранилища. То есть это проблема. Это западнее Орехово, есть восточнее Орехово, выход а тоже про, в принципе, под вот эти клещи, о которых мы сейчас с вами говорим, уже клещи под гуля и поле. Потому давление в ближайшее время будет на запорожском направлении только усиливаться. Примерно не то, что заморозка, но определенное количество боевых действий будет на Восточном фронте, а Запорожский фронт будет, конечно, страдать. Так, вы кажется, что уже у Десь поблизу так вже самого міста. Зокрема, в обласній військовій адміністрації кажуть, що оголошена промислова евакуація із Кушугума, і це говорить про те, що лінія фронту сунулася і значно, і крім того, ворог отримав більшу дальність і пріоритетував саме цей напрямок. До коли ми кажемо тоді про обстріли вже в Запоріжжя, ну розуміємо, що наразі якби це ракети, якісь там далекобійні дрони, але щось тоді більше, що може розгорнутися, якщо вони ще ближче тоді підійдуть. Ну, проблема в районе Степногорска, то есть то, о чем мы сейчас говорим, а мы с вами сколько месяцев говорили за Степногорск. То есть если нас сбросят с высот Степногорска, там развернется артиллерия российская, они достанут до юго-восточной юго -восточной части Запорожья. Вот то, что они сейчас и будут делать. Они нас практически выдавили из Степногорска, там некоторые части есть, еще удерживаем но реально там давление идет, и они же обходят Степногорск с запада вот я почему говорю, они простачиваются между грубо Степногорском и бывшим руслом или дном Каховского водохранилища. Иногда идут по дну, там тяжело, но тем не менее пехотные группы простачиваются, уже практически до Запорожья доходят. И вот, вот это вот полуокружение, понятно, но пока такого тактического уровня, дает возможность россиянам уже непосредственно армейской артиллерии, это, это помимо дронов, Помимо FPV-дронов, помимо дронов разного уровня, артиллерии доставать до Запорожья. А это будет проблема. Это будет проблема ну, то есть, примерно уровня Бахмута или Покровска. По крайней мере, в юго-восточной части Запорожья. Там же расположены основные наши технологические предприятия, то есть технические моменты. Естественно, там уже давно давно остановлены технологические циклы производства. Всего и вся называется. Но это промзона. Если россияне заползут в промзону Запорожья, там выбить их практически оттуда будет уже невозможно до полной деоккупации Запорожья. То есть вот это, и эта проблема однозначно есть, и причем она усилилась в последнее время, как, вот, как только начался этот переговорный трек, связанный с тем, что мы можем сами уйти из Донбасса. Вот все, они раз сами уходят из Донбасса, значит, все перебрасывают на захват Запорожской области. Вот эта проблема и очень большая. Роман Григорович, а чи є якась зброя, можливо, якої в нас ще немає, або можливо, як ще більше можуть нас тут посилити партнери, союзники, аби зупинити от наразі цей наступ на запорізькому зокрема напрямку? Ну здесь дуплетний має бути удар як мінімум, сходя з тих средств, які у нас є зрозуміло, лучше триплет да, авіації, але у нас недостатне количество авіації, а особенно недостатне количество средств. Авиационного поражения. Потому этот, если не рассматривать этот аспект авиационный, то да, две вещи. Первое, это увеличение плотности войск, но для этого что надо силовиков поставить. Это опять же военно-политическое решение. То есть силовики строить до сих пор не стали большой, ну, в том объеме, в котором могли бы стать: 10-15% воюют, остальные груши околачивают этими палочками, в смысле, полицейскими. А вот э, второе, это, естественно, удары по российским тылам, только не по глубоким тылам. Само собой сейчас идут удары стратегического уровня по экономике противника по глубоким тылам. А непосредственно надо бить на данном этапе по тылам армейским. Вот для того, чтобы остановить любое движение любой практически армии, надо отсечь или перемолотить землей армейские тылы. И тогда просто некого будет выводить на линию голоса прикосновения. Это глубина 50 километров то есть грубо 50-70, то есть грубо нам надо сейчас доставать до Мелитополя, Бердянска, Токмака, ну вот по этому направлению, Полох, Черниговки, если смотреть там юго-восточнее, до Доволновахи, вот, вот, это, вот это, эти тылы должны быть проработаны по полной, но для этого нам, нам надо либо большое количество ракет оперативно-тактического уровня, это ракеты хаймерца ракеты М-30, М-31 с дальностями там под 80 километров, либо большое количество дронов, оперативно-тактических дронов с дальностями 40-70 километров. Они такие есть, но их пока в малых количествах мы получаем. А значит, надо ставить задачу нашим силам беспилотных систем. Уже через них, это, естественно, их задача будет работать именно по армейским тылам. Вот просил у нас армейский тыл. И как только он просил, как только перестали нам давать достаточное количество ракет, хаймерсов, После этого начались проблеми уже на лінії було потому что практически російські тили працюють на полную мощность. а значить, на ЛБС -е росіяни мають положительну дінамість. І зараз це практично все подтянулось до порозькому Костянтинівка. Також під загрозою і саме так описує ситуацію. Також військовий оглядач Машовець. Він констатує, що Російські війська вже ведуть бої в, міст, в межах міста, і, хоча сил для фронтального наступу противника бракує, його постійне просочування і накопичення на передовій триває. А мета ясна: спочатку велике, а потім мале охоплення міста. Тобто постійна тактика росіян, як вони якби ну її втілюють повсюди, це в який от період часу за такого темпа, який наразі взяли Росіяни, можливо, тоді в них чи можливо. Машевец подтверждает. По Основные стратегические резервы россияне перебросили даже из-под той же Константиновки. Их там не хватает для масштабных поступательных операций. Перебросили на Запорожье. Они уже планируют то, что мы сами оттуда уйдем. И это, это опасность есть такая. То есть эти действия, не то, что мы сейчас не инсайты говорим, да, мы там не знаем, что планирует Герасимов, мы увидим по действиям недостаточное количество сил средств, допустим, на Константиновском направлении и превышение этих сил средств на Гуле Польском. Говорит о том, что у них основное направление Запорожское. А Донецкое направление они сейчас на отвали называется оставили. То есть будут дожидаться додавливать, по крайней мере, там разными методами, через кого угодно, додавливать у украинское руководство военно-политическое, чтобы мы оттуда сами ушли. Зачем вам тратить большое количество сил средств, в военном плане, тем более там взять практически из Плавенска, Краматорска, Дружковскую агломерацию военным путем в течение нескольких лет невозможно. Она хорошо прикрыта со всех сторон, даже географические препятствия, тот же север Северский Донец, тот, тот же оскол, который там впадает рядышком, он прикрывает с севера, ну а с юго-востока прикрытие идет высотами. И продавить этот рубеж практически невозможно быстро, по крайней мере, как россияне хотят, потому они оставляют это на выдавливание наших войск с помощью политических механизмов. Ну, естественно, топчутся там. Они потоптались в Сиверске, выдалили нас. Но это, опять же, не масштабная операция. Это не широкомасштабная операция. Она была длительная, несколько лет она занимала движение от Лисичанска до Сиверска. Там чуть больше десятых километров, а они его несколько лет вели. Та же самая картина в Константиновке. Да, они вроде как выдавили нас Старецко за счет полуокружения, выдавили практически с Часовяра, хотя там, там некоторые высоты сейчас удерживаем, через Клебанбык подошли к Константиновке. Но Константиновка сама по себе тоже большой населенный пункт с очень большой промзон. То есть тоже не так просто захватить, хотя опять же они уже зашли в город. То есть уже идут городские бои в зоне пока тактические группы, идет тактическое просачивание, накапливание этих групп, но в ближайшее время в Константинки начнутся примерно такие же бои, как в Паковске, Волчанске, Мирнограде, Купинске, ну вот примерно так, и там в том же, же северке. То есть это надо четко понимать, но дальше не могут не продвинуться. Они в принципе двигаться не будут, они будут ждать, пока мы сами примем решение уйти из севера Донбасса, то есть отставим практически это. Щодо кадрових перепризначень, продовжується ця тема обговорюватися. Зокрема, Роман Костенко із комітету нацбезпеки і оборони каже, що не знає, які підводні течії вплинули на те, що Володимир Зеленський звільняє Василя Амалюка. і каже, що не буде за це голосувати. Тим часом, змі пишуть про те, що Володимир Зеленський шукає керівника на службу зовнішньої розвідки і розглядали колебу малюка. Та Білецького, чи може так статися, що Верховна Рада ще не проголосує за звільнення малюка, чи може так ще статися, що він може піти в службу зовнішньої розвідки на ваш погляд? Ну, вот це назначення на служби, на спецслужби, розвідку в тому числі людей з стороны, ми вже как-то шутили на одному з каналів. Ну, назначили спочатку Буданова і да, Буданова начальником ГУРа, Бакана начальником службы безопасности не нашли Чкалова на службу внешней разведки, чтобы получилась бубочка. Ну вот и смех и грех называется. То есть назначать людей по созвучию с какими-то мемами. Но, но бубочка не получилась, и потому пришлось на ту же службу внешней разведки назначать а сейчас тем более вопрос ставить потом назначению того же Кулеба или еще кого-то. Но должны заниматься спецслужбами, особенно разведкой, особенно разведкой. Люди, которые как минимум с базовым военным образованием и тем более, которые проросли в разведсообществе. Но я еще пойму, допустим, Малюка по службе внешней разведки, хотя это с точки зрения мощности самой службы, это чуть понижением, но тем не менее, это профильное, по крайней мере, для Мулюка это профильное направление. Вообще-то служба внешней разведки в свое время была одной из, одним из подразделений службы безопасности Украины. Для чего их разнесли до сих пор не понятно. Служба внешней разведки это, это составляющая службы безопасности Украины внешней разведки. Она это и отмечала в свое время. Главное управление разведки это военная составляющая. Глубоко СБУ это политическая составляющая вместе с внешней разведки. А главное управление разведки, военная составляющая разведки, просто она должна быть не в Министерстве обороны, в политическом на данный момент ключе, а в составе Генерального штаба. То есть само, само назначение Малюка еще как-то понятно, но Кулебы, это вообще нонсенс какой. то это как Баканова. Ну, Баканова поставьте на СПФ. Ну, когда-то же поставили Баканова начальником службы безопасности Украины. Ну, то есть проходил человек мимо банковой, я уже сказал по поводу Бубочка, понравилась фамилия, скорее всего, э, с улицы набрали и поставили руководителям списка. Та же самая картина э, по ну, С билетки ну, не профильная. У него неплохо получается на линии фронта выполнять боевые задачи. То есть здесь надо оптимально, а все-таки разведка это специфическая подготовка. Специфическая. И в разведку назначать военных, грубо сапогу, ну, мягко скажем, Точно не Камірського, а у Білецьку очень хорошо виходить корпусом на даний момент бригади і корпусу, то есть неплохо росте толковий генерал сухопутних військ, сухопутних восьмінський. Ну за кулі це вообще нонсенс. Ну тут аргументують так, що невідомо, як служба зовнішньої розвідки працюватиме далі. Якщо там ну знову ж таки кулеба, то дипломат, військовий або професійний розвідник. Роман гроші, але дивіться, цікава ситуація з Білецьким. Якщо дивіться, Будонова призначили на голові президента, я от, теоретично так беру Білецького в службу зовнішньої розвідки, але виходить, що якби у них теж є президентський рейтинг і президентські амбіції, то виходить, що якби таким чином і прибираються і конкуренти, чи можна такий висновок робити? Ну, надо говорить давайте о цифрах. Ну, война это математика, политика это тоже математика. Но рейтинг у Белецкого и рейтинг у буданова 3-5%. Ну, какой президентский рейтинг? Ну, ну, ну со всем уважением не дотягивают однозначно. И уж точно не конкуренты. Uh -huh. То есть э, отыгрывать по ним ну, нет никакого смысла, тратить силы, средства и так далее, и тому подобное. То есть ну, немножко логики не соответствует. Это если был там залужный, допустим, тот же Наев или там Шаптала, то есть с этой общей когортой этого уровня, допустим, против, противостояния, то тогда можно было бы понять. А Белецкий, Буданов, еще раз повторюсь, совсем к нему уважением, ну, до рейтинга они до, даже десяти 10% не дотягивают и вряд ли дотягут. Ну, а для Белецкого это не... подвышение могло быть в данном случае или Это параллельная структура, даже не параллельная, это чуть-чуть другой вообще контекст выполнения задач. Это не свойственно ему, потому у него хорошие зачатки командира, к нему есть определенное доверие у его подчиненных. Это вот то, что я всегда говорил, почему... Вот его лучше уже на то пошло министром обороны по вертикали вот именно этой, этой вертикали то есть вооруженных сил Украины а не спецслужб еще раз повторюсь спецслужбы это специфическая подготовка специфическая там довольно таки серьезные должны быть начитаны лекции должна быть определенный бэкграунд для того чтобы понимать даже как просто разведка работает не то чтобы в ней работать эффективно хотя бы даже понимать в ней надо прорасти в разведке. И тогда люди становятся разведчиками и руководителями спецслужб. Я уже не говорю про Баканова, который просто с улицы взял. А вот реально по Белецкому, вот это если уже брать Белецка, у него очень хороший такой жизненный путь и карьеру он может сделать вплоть до министра обороны, вплоть до командующих. То есть это вот как раз из этой, из этой когорты людей, которым есть доверие подчиненных. Сейчас это очень важно. Почему и нет смысла ставить Федорова, наоборот, Федорова, Умерова, Шмыгаля, Резникова и так далее, и тому подобное на Министерство обороны потому что Для того, чтобы армия, в армию люди шли, надо иметь доверие к министру обороны. Доверие к нему должно быть. Причем доверие, да военных доверий. А у на это, на, на, на это доверие имеет. Тот же Буданов лучше министром обороны бы поставили, чем секретаршего у президента специалиста по строчению у Зеленского на машинке. То есть, ну, это неправильный подход, неправильное использование потенциала человека. Его надо разглядеть, а не просто бросаться из крайности в крайность, пытаясь, допустим, нивелировать какие-то сильные качества. Они есть, у нас, у наших всех военных есть определенные сильные качества, которые надо использовать, и их надо Аберігати і, в принципі, продвігати по це, а не, не ні збрасувати куди-то в какой то кувет. Роман Григорович, а питання заміни головкома Олександра Сирського. Ну тобто воно постійно лунає в інформаційному просторі, постійно це підсвічує, зокрема, Мар'яна Безугла так, але президент сказав, що не стоїть питання щодо заміни. Спілкувалися із Сергієм Кривоносом, він сказав, що Олександра Сирського звільнять, але звільнять тоді, коли рейтинг голоди. Буде падати, і коли буде необхідно знову ж таки якби, ну, підвищити його, і тоді і буде звільнення сильського. Що ви скажете на рахунок цього? Ну, це стандартна практика, коли э, царь хороший, царь хороший, бояри плохи, і коли треба збросити, то якого з бояринів віддають голову, ну знову царь хороший. Ну тобто це стандарт тисячі років этому механізму. Понятно, что о нем примерно и говорит Кривонос. Он, в принципе, правильно его проговаривает. Будет ли это или нет, но это другой же вопрос. Но ну, на данном этапе, допустим, альтернатива Сырскому ну, не такой большой и, так сказать, скамейка запасных, альтернатива. Гнатов, дропатый. Ну, есть, у нас есть генералы, у нас есть толковые генералы, которые могут разбираться на уровне стратегическом. Как, как, минимум, то есть с десяток, наверное, генералов сейчас можно назвать, если не включать, допустим, фамилии ушедших, да, то есть когорты того же Залужного. Есть у нас растет молодая поросль, очень эффективная, и ее надо однозначно продвигать, но не решая вопросы власти в этом смысле, да, то есть братовый негатив на военных в этом смысле, а решая определенные механизмы, вернее, решая, продвигая механизмы по, по, роста э, по служебной лестнице. Вот это важно. Сырского, возможно, поднимать на уровень министерства, министра обороны. Почему нет? Тоже еще одна из толковых кандидатур. Да? То есть заводить в кабинет министров. у руководил по миллионной практически армии. Ну, то есть у, у него есть, естественно, зачатки, руковод... зачатки, уже реальный руководитель. Где у нас еще ведомство, в котором есть миллион человек? ну, то есть нельзя выбрасывать вот так, взяли и выбросили. Нет, конечно, надо расти. Свердскому можно уже подниматься вверх, в кабинет министров, на его место можно подтягивать того же Гнатого, только забирать его там надо непонятно все-таки, что он там подписывал по поводу капитуляции, хотя толковый генерал. Дропатый неплохой генерал, который мог бы заменить того же Свердского, но опять не заменить, а подняться по, по, вертикали управления. И этот процесс должен быть обязателен в армии, потому что именно Движение по служебной лестнице и толкает на выполнение боевой задачи. Не то, что толкает, но определяет, по крайней мере. А если его нет, тогда никакой боевой задачи не выполняется. Это один из таких положительных моментов, который должен быть в движении в армии в том числе. Одне питання на завершення. Відомо, що Зеленський Стармер та Макрон підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. Вірите в те, що якби будуть іноземні війська в Україні або навіщо все це робиться, на ваш погляд? Ну для того щоб прикрити от іменно посил Після завершення війни, читайте після нашої капітуляції. Они прикрывают, они пытаются, вот это все эти зеленые израильские чепушилы, они пытаются прикрыть уже, скорее всего, подписанную капитуляцию, потому что проговаривание пунктов ограничения нашей армии, несколько сотен тысяч военнослужащих, отказ от ядерного статуса, подтверждение этого отказа, отказ от вооруженной борьбы за брошенных миллионы украинцев на оккупированной территории, это и есть капитуляция в чистом виде, значит, где-то это уже подписано. А и они пытаются сейчас сбрасыванием следующего шага за капитуляцию, чтобы его проговорить, чтобы забыли за капитуляцию, которую уже где-то кто-то подписал. А следующего шага гарантии типа безопасности, расположение каких-то войск. Каких войск? Что у нас полтора миллиона французов и британцев расположится? Ну, так нет, конечно. То будет сто раз меньше, называется. Ну, так, а что никакие не гаранты? Какие гаранты? То, что убегут в первую очередь. Ну, так это гаранты. А если хотят воевать, то кто им сейчас мешает? Не надо даже чего-то придумывать и через организацию объединенных наций что-то протаскивать. Достаньте Будапештский меморандум, там подписи стоят французского и британского лидеров. Пожалуйста, согласно Будапештскому меморандуму, заводите свои войска, подставляйте плечо нашей армии. Боритесь за, вместе с нами за суверенитет и территориальную целостность нашего государства. Прикрывать капитуляцию рассказами про сказки о том, что кто-то когда-то куда-то заведет какие-то войска, ну, нам точно не надо. Но нам эти пейсы не накрутите. Можете крутить им кому угодно. Покупайте петуха, ему крутите. Или купите на базаре петуха, голову отбейте и ему мозги накручивайте там. Он быстрее вас поймет в этом смысле. Потому эта тема, ну, она уж точно не для нас сейчас. Потому что сейчас вопрос стоит, а кто капитулировал? Вот этот вопрос должен задаваться журналистами в информационном потоке. Кто уже капитулировал? Что сейчас подписываются какие-то действия после нашей капитуляции? Ну, надо узнать эти фамилии. А дальше уже, исходя из статьи 111 Уголовного кодекса, действовать с этими подписантами капитуляции Украины. Романе Григоровичу, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Вам за це щиро дякую за те, що ви приділяєте свій час глядачам. Друзі, вам також дякую за увагу. Нагадую, що інтерв'ю з Романом Григоровичем ви можете дивитися і тут на Ютуб каналі Кутнова. Тому долучайтеся, будь ласка, до нашої спільноти. Тут контент на підтримку України на підтримку сил оборони. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Романе Григоровича буду вас чекати. Щиро дякую.